Мама родная. Блядь. О, Господи. Тихо, стой, стой, не вылазь. Долбоеба кусок, блядь. Стой. Пиздец, блядь. Oh my gosh. Holy crap. Радио номер 1 в России. Есть. Блять. Этот виноват. На газели. М406 МТ.
Ты долбоёб, блядь. Ой, Мужика-то чуть нахуй не задавил, вообще, ёпта. пиздец. Вот. Тихо, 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 на регистратор, блядь. Мгм. Такая. Ты не справа заезжать, а слева. Ты по машине въебал нахуй! На нахуй уебал! Бревно, блядь! Ебаться в рот! Ебать, блядь! А, сука! А в машине-то нет никого, прикинь! Охуеть, блядь! О, мужик от бревна избавился, нахуй! Пиздец, блядь, это вообще жесть. Ах, ты видал? У него жопу нахуй вообще. What the f? Pull over! Pull over! Dude, look at him. He's gonna go over the f***ing... Oh my god! Bro, you need to stop! Stop! Bro! Bro, stop! Bro, you're done, dude. Stop. Get off the gas. Не можем, я